Ну ты так, по берегу, иди за ним, ты это самое. Не вижу. Далеко? Ну, уже, по-моему, сдается, да? Давит там прям. Скотина. Ну, где это самое. Там полторашка лес, да? Блять, что там такое, да? Толстый? Я его как-то забок, что ли. А, вот он. Подберет. Может чуть ослабить, смотри. Там заплавни. Воздух А, запах какой-то. Блин, да такой хороший тоже. Давай, вот здесь возьму. Блять, я хотел весы взять, забыл. Блядь, ну тут десятка прям галимая, да? Лежит. Подписывайтесь на мой канал, Давай, ставьте пошел. лайки, дизлайки. Рукопожатие на видео не попало. Хороший, да. Ну, килограмм 10, наверное, да?